портфолио было, когда я начинал. Это маленький альбомчик с фотографиями. И на фотографиях, чтобы обязательно я фигурировал там с напарником. Потому что, ваш ли это объект, да, вот такие Не украл ли ты разные, фотографии, да. А где можно посмотреть вашу работу, да, я полностью согласен. Сегодня портфолио, конечно, в разы удобнее в плане того, что это в соцсетях, не на никакие альбомчики, ничего, можно посмотреть, как человек делает, как он относится к работе, какой у него инструмент, как он вообще выглядит, этот человек, что он там говорит. Или что он там несет. Какой инструмент у него да, каким инструментом он пользуется. Конечно, это все наглядно. Особенно, где человек не прячет свое лицо.